Хочу подметить. Приехала полиция по вызову этого постового. Они уже приехали. Я их как раз жду. Анатолий Анатольевич, как раз жду. Обратите внимание. Вот этот вызвал этих патрулей. Вот они идут. Сейчас. Бачите, их не пускают. Смотрите. Не пускают.

Насколько я розумію, і тут є запись. Вот этот вот господин у него імені нет. но тут вроде бы как фамилия Гуцало. І написано, що Збройні сили України. Обратите, пожалуйста. А от тут у нього немає вже ніяких опознавательних знаків, хто це такий. Тобто, шеврони у него не обозначены. Хочу вам, щоб ви подмістили. Ви подивитесь. Ляксена, ребята, а, ребята, ну, Это, это же не, не то це як правильно не, не по Петровской. Ребята, по ребята, пожалуйста, смотрите, написано, что Желтый... ребята, <решко> жовтий... Ребята, пожалуйста. Написано. збройні сили України. Це перше. У нього є погон, капітан. Нічого не показує, Смотрите З першого слова, зйомка і слова ніколи не кончаються. Ви чуєте, що він сказав? Знає всі прикази, все нам розказує, як нам що робити. Я хочу написати заяву. Дивіться, чуєте, що він каже. Я, да. я хочу. Чуєте, що... Я зараз вас прошу, пожалуйста. У нього документ уповноважені. Да, він буде писати заяву от ТСК або сам від себе? Ну зараз прийде слідчо-оперативна група. Да. Ви зрозуміли, так, да, тепер? Суддя. Я, Як вони вже будуть. Если он сам от себя, то его тут не должно быть. Нет, да я... нет. Я вам відмовляю. Статья 182 Уголовного кодекса, статья 32 часть 2 Конституции усекли. Для вас он не будет проверять, а для него я дам. Если он попросит. Так. Берігі, Чоловік підійшов, согласно 18 за статті закону пожалуйста. Будь. будь ласка, на підставі статті 32 закону України про національну поліцію документи, які засвідчував вашу особу, так як ви перебуваєте на об'єкті зі спеціальної. Дивіться, дивіться. Вічуйте, що він каже, завішовий об'єкт. Так точно. Дивіться, дивіться, що відбувається. Та й обвинеться. Дело в тому, що вони не внесені в реєстр. Діжіть, а то мене. Я ще інвалід, я його попереджав. Він на мене кидався дратися. Це 161-та стаття Уголовного кодексу. З ким я работаю? Тобто, оце 170-та стаття Уголовного кодексу. До трьох років. Препятствия професіональної діяльності. Юрій Коміш, а да. ви взагалі з якою метою сюди прийшли, щоб я розумів? Бо я, ну, я вже зрозумів, що ви там за що. Це... Можемо ми вийти зараз на вулицю можем выйти да, потому что тут идемте можете дождаться написать на меня заяву Да, ти у да напиши ты уповноваження свои пожалуй идемте да давайте тут я с богом разговариваю на ты а я понял вы разговариваете с да. вами все понятно вы чуете в библии что написано все вишни вышний все в библии написано в Торіє то это написано вы понимаете Да. Хорошо, я выключаю. Да <решу> Что ты сделаешь? Пошли на улицу. Да. <решу> Выйдите, Прошу вас. я сейчас зафиксирую вашу руку. И что? И это будет... И вы меня злякали. Нет. Вы руку убрали. Выйдите, будь ласка. Я сейчас буду на вас писать я вас заяву. Пишите. Мне, как ваша фамилия? Пишите. Гусала? Так. Как ваше имя? Да кто же вы такие? Руки. Блядь, Руки. Руки. ты что, мужик, на? Да? Стоп, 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 стоп. Ты что? Он меня ударил. Стоп. Кто тебя ударил? Стоп, ты ко мне стоп, подошел. Стоп, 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 Это 19, это 18 статья. Стоп. Мужчина, Давайте, вы первый я начали, я видела. Стоп. Не надо. Давайте. Ты что Давай. думаешь, я буду молчать? Вся... конечно. Стоп. Вы первый его кто дал право на него получать. Вот, выходите. выходите. Пожалуйста, выходите. Я говорю, Выходите. Сейчас, что ты идешь? Отошел. что я вам такой, что вы Давайте, меня тыкаете? Вышли, пожалуйста. Стоп, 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 стоп. Пожалуйста, вышли. Да, Твоя посвящение, на... посвящение. Посвящение твое. Присаживайтесь. Посвящение твое. Что ты сказал? Нет. Ты никакого. Ты мне показываешь после работы. <coughs> я ничего вам не Ты мне покажу. покажешь на улице, когда я тебя подожду тебя. Ты там Слушай, мне покажешь. Не я тебя не провоцирую. Провоцирую военные. Значит, что такое провокация? Здравствуйте, Украина, город два. Это продолжение ТЦК Саксаганского района. Вы видели, как он мне угрожал завалить меня. Потом он вскочил, схватил меня за руку. Потом начал по видеокамере бить, выбивать ее. Ну, видели, чем закончилось. И он же вызвал на меня сам полицию. Он, который хотел завалить. Так вы там тоже валите всех. И вы слышали, как он сказал? Так давай сюда своих сыновей. Мы, скажем, мы тут разберемся. Мы. Кто это мы? Так это вы все хотели меня завалить? Ты завалить? Или ты хочешь что? Так назначь стрелку. Слышь? Что ты туда? Шакал? Анатолий? Что ж ты так, а? Себя. Кто там Анатолий? Ты Анатолий двери открывал? Тем. Вы видели, какие ящики им несли? Гуманитарки. Что они кушают? Вы задаете вопросы, почему они такие? Они уже от жира бесятся. Зарплаты у них добрячие, неорганизованные вот эти вот преступные организации у них. Кто они такие? Давайте разберемся. Ты кто? Откуда у вас оружие? Почему народ не знает об этом? Кто вы, шовы? вы? То есть несуществующая организация ходит у нас тут сращает гражданский народ. Это что, рэкет, бандитизм, террористы? Кто вы такие вообще? Покажите документы. И только тогда будем с тобой базарить. Если ты без документов ходишь с оружием, значит, ты террорист. Ты не бандит, ты террорист. Организованная преступная... Организация какая-то, наверное, да? Вне законе. Если в законе, пожалуйста, осветите мне в комментариях, кто это такие. Смотрите продолжение. Для улучшения вашей видимости на YouTube-канале. Принимаем помощь. <звук> Хоть маленькую копейку. Реквизит в описании под видео.